Друзья, всем привет! У нас подключение каминной топки. Ситуация непростая. Был проложен нержавеющий дымоход, 321 сталь толщиной 1 мм, 180 диаметр. Как всегда, он оказался немножко в стороне. Был кирпичный камин, но он был малоэффективный. И заказчик купил уже фирменную польскую топку. Я извиняюсь, что это мой рабочий рисунок не совсем такой чистенький. И тут пришлось поиграть 4 колена 45-х, 2 относа, то есть у нас одно препятствие мы обходим, и потом второе препятствие мы вот здесь обходим. И нужно непосредственно состыковаться с нашей нержавеющей трубой, которая там где-то там под потолком. Я сначала изготовил одно колено 45, чтобы поточней подогнать под трубу, потому что, ну, резаная труба, резаная, и нужно было поточнее к ней. И уже от этого 45-го колена мы пляшем, и, то есть, вырисовываем нашу картинку. Есть общая длина от выхлопного патрубка камина до потолка. Есть вот эти относы. Ну, будет каминный радиатор. Какой он там длины будет, уже нам покажут вот эти вот относы. Так, ну, пойдемте смотреть на детали. Ну вот наша картинка. Это воображаемый камин. Здесь такой у нас разгончик, этот патрубочек, он в принципе съемный. Вот, потом у нас мы обходим одно препятствие. И наш радиатор длиной получился он 900 миллиметров. Он будет съемный на хомутиках. Прокатка бортиков 50 миллиметров. Хомут по шведскому принципу с хвостиком для хорошей обжимки. Швы все я осветлил, обработал, подчистил. То есть я удивляюсь, видел фото и видео репортажи с выставок в Москве и в Киеве со строительных, и там показывают дымоходы и некоторые там детали. Коричневые места сварки, побежалости, не отшлифовано, не отполировано, не осветлялось кислотой. Ну, я не знаю, как специалисты говорят, что цвета побежалости потом все равно эти места приводят к какой-то там коррозии. Нержавеющая сталь этого не любит, потому за нержавеющей сталью нужен такой своеобразный уход. У нас радиатор съемный на двух хомутиках, и здесь мы уходим в сторону. И вот оно колено, то, которое я делал первое. Оно уже с прокаткой внутреннего бортика, и здесь наружный бортик. Все остальные трубы я не делал. Вот этот внутренний бортик, дабы можно будет повращать. Ну и может быть, хотя я тут как бы стараюсь подогнать точку, можно сделать, конечно, подрезку трубы. Ну, может там немножко. Режется аккуратно специальным диском по нержавеющей стали и лепестковым диском обрабатывается от заусенок. Такая у нас хитрая картиночка. Вот этот патрубок, который дает разгончик, он в принципе маневренный. Его можно поставить вот здесь, его можно поставить вот здесь. Но картинка где-то такая, вот, потому, конечно, точно очень поймать все очень сложно. Да, миллиметрах. Хорошо, конечно, когда сам камин имеет подвижки вверх-вниз, по сторонам хотя бы немножко, может где-то там поточнее. Ну и не забываем, большой плюс, у нас круглые воздуховоды, то есть мы можем их вращать, тем самым меняя немножко саму вот эту вот конфигурацию. Так, да. Все детали тут собраны по ходу газа. Все стыкуется по ходу газа.
Я считаю, здесь не будет никакой конденсации. И в каких местах применять термостойкий герметик? Ну, я рекомендую вот эстонский пеносил, пеносил 1500 градусов. Ну, первое, это на выхлопной патрубке камина, хорошо намазать и насадить это дело. Ну и второе, здесь можно под хомут, хотя у нас обжим хомута хороший, с хвостиком, довольно-таки качественный. Ну, я не настаиваю, ну, по желанию нанести здесь полосочку, здесь и здесь. При такой схеме у нас получается самая тяжелая деталь — это труба-радиатор, и он у нас как бы в стороне, он у нас не опирается на камин. Потому, наверное, все-таки порекомендую каким-то там кронштейном закрепить к стене. Стена у нас не пожароопасная, так что можно смело крепить. Она только радиатор наоборот отдаст нужно тепло стене, так что нужно каким-то кронштейником подкрепить сам конструктив. Вес все-таки тяжелый трубы радиатора. Ну и стал вопрос решения проблемы облицовки передней панели самого камина. То есть как эффективнее и побольше получить тепла из околокаминного пространства. У нас вот это вот кирпич такой имеет вид. И решили вот до потолка эту часть сделать из металла и врезать две решетки. А здесь внизу будут решетки, куда будет заходить холодный воздух, проходить через всю зону каминной топки, будет здесь нагреваться, будет нагреваться нашими дымоходными трубами, и здесь будет выход горячего воздуха. Ну, такое интересное, на мой взгляд, решение, потому что и сам металл, он будет у нас нагреваться, и от него будет исходить тепло. Сейчас покажу. Пойдемте посмотрим. Вот она, наша вот эта передняя панель. Здесь я применил 430-ю зеркальную сталь, 0,5. Ну, так скажем, недорогой, но довольно-таки хороший материал. Пленка снимется в самом конце монтажа. Решетки фирменные были, очень дорогие фирменные под камин решетки, потому вышли из положения так. Есть фильтр шумоглушителя автомобильный, знаете, вот эта вот сетка, она, конечно, из черной стали, но потом ее можно покрасить из баллончика под металлик термостойкой краской. И здесь я взял на нержавеющие заклепочки, обрамив, вот так это все выглядит с этой стороны. Видите, я обрамил сталью и взял на нержавеющие заклепочки. Довольно-таки выглядит несимметрично. Ну, это будет идеальная зеркальная поверхность. Когда снимется пленка, это будет вот так смотреться. Так что такое вот, я считаю, хорошее решение, потому как бы и сама панель будет нагреваться, излучать тепло, и из решеток у нас будет выходить теплый воздух. Размеры решеток решил сделать вот так вот, 200 миллиметров на 150. Ну, считаю, две такие решетки будет в принципе неплохо смотреться. То ли дело нужно было нашивать какую-то плиту, гипсокартон, какие-то панели, то ли дело вот металл. Придется как-то подстроиться, конечно, прикрутить, скорее всего, профиль. Можно, например, там
УД, да, и к нему уже аккуратненько прикрутится эта панель. В нужный момент ее тоже можно будет открутить и достать, осмотреть зону нашего трубы радиатора. Пройдет время, мы можем его сдемонтировать, отстегнуть хомуты, подставить ведро, прочистить от сажи. Ну, друзья, вот такой вот интересный сюжет. Самое, как говорится, самое трудное достается мне, где не раз с таким сталкивался. Труба у нас стоит в одном месте, а камин в другой. Ну, приходится вот точно, узнав все привязки, мы сможем выполнить вот это вот подключение непосредственно к нашей трубе. Ну, вот и все. Всем пока.